Так, привет, ребята. Вот мы вышли из города Красноярска. К сожалению, я не смог вам показать какие-то достопримечательности или красоты. Но просто, во-первых, я заблудился, во-вторых, это заняло бы время на то, чтобы вам показывать какие-то достопримечательности. Тем более, что и дождь начался. И у меня просто очень мало времени. Я еще и не нашел игрока по битве замков. Но ничего. Следующим моим пунктом изучения будет Ачинск. Там я знаю одного игрока. Кстати, это мой знакомый. Попробую, как доберусь сюда, с ним связаться. А пока мы прощаемся с городом Красноярском и показываю вам будущий Ашан, который должен был строиться и должен был закончен в 2014-2015 году. Уже, кстати, 2016, а он все-таки не закончен. Вот так у нас в Красноярске работает. Так, там у нас вот дальше Красноярск, вот его окраина. Дома, да, симпатичные такие. Он еще и гусеница ползет, поездная. А вот у нас метро наше. Да, хорошо, что у нас самого метро нету, а то бы тут бы вообще, я не знаю, что творилось бы. Ну, вроде как бы все. С Ашаном тут, конечно, перебор. Я не знаю, наверное, лет так через 20 он может быть еще, да, может быть, будет закончен. Ну, а у нас дальше, смотрите сюда. Я не знаю, видно вам, не видно. Аэропорт, 29 километров. Новосибирск, 811 километров. Ну, Красноярск мы уже вышли, там 1 километр. Ну что ж, 811 километров. Думаю, что мы так, нам на ту сторону дороги надо перейти, чтобы нас могли подобрать. Да, кстати, вы, наверное, кто-нибудь из вас все равно будет пробивать, сколько же от города Канска до Красноярска. Около 300 километров. Я точно не знаю, я не проверял, даже и не стал смотреть. Так как эту дорогу я знаю, я стал смотреть те дороги, которых я не знаю. Вот там-то я и пробиваю километраж, расстояние, какие-либо повороты будут. Так, вот на такие даже горки приходится подниматься. Что не пойдешь ради своей какой-то цели. Но у нас еще целый месяц, а потом еще целых, я не знаю, сколько там будет мучений, чтобы добиться каких-нибудь вообще результатов, самых минимальных, но это все равно будет результат. Так что пешком иногда тоже полезно, хотя при таких погодных условиях, если будет постоянно дождь моросить, я надеюсь, что сегодня хотя бы до 11, до 12 все-таки добраться до Ачинска. Не знаю, я попробую там связаться. Это будет по красноярскому времени. А по Москве это будет 7-8 часов вечера. Да, конечно, вот хотелось бы 7-8 часов вечера там очутиться, но это вопрос удачи. Может и не повезти. Так. Самое главное тут на дороге не умереть.
чтоб не сбили. А так у меня заряда пока не хватает. Я надеюсь, хватит. Ноги конкретно устали. Прямо сейчас хочу все бросить, сказать, да, оно того не стоит. Поверни, пока не поздно. Ну, раз так уж все пошло, если я уж начал, то знаете, что я буду до конца это делать, во что бы ни стало. Какова бы цена этому даже самому малейшему не было. И если эта цена даже будет самая смешная, но я ее все равно сделаю. Так что результатом будет через месяц, вы сами узнаете. Надеюсь, я доберусь до Москвы. Я буду стараться изо всех сил. По поводу путешествия, что вообще можно сказать? Я опытный путешественник. Хотя какой путешественник? Я до Ачинска добирался пешком. С Красноярска. До Красноярска я всегда ездил с зайчиком. А потом уже со временем я перестал так делать и покупал билет. А все почему? Потому что не хотелось самого себя видеть тупым. То, что я не в состоянии оплатить проездной билет. И это вводит какое-то самовнушение. Я покупал билет. А по поводу путешествия. Если вы идете автостопом, как я сейчас, и на такой дальний путь, дальнее расстояние, всегда важно учесть одно. Проложите свой маршрут как можно более точнее. То есть, когда вас будут подбирать, вы тогда не говорите, что вы едете в Москву, как в моем случае. Либо попутчик, тот, который вас подвезет, откажется, либо он будет психологически и морально вам действовать, вас отвлекать от этого желания. И, скорее всего, у него это получится, так как человек, когда выдвигается в путь, ему сложно контролировать, так как он чувствует усталость, и просто нужен предлог для отказа. Если вы хотите уже и все же решились пойти на такой риск, на такой путь, всегда это учитывайте. Второе. Никогда не передвигайтесь по городу. Лучше по окраине. Много машин просто объезжают эти города. Потому что большинство, как полагается, они объезжают такие города, потому что будет потому что дорожная патрульная служба находится практически возле населенных пунктов, возле городов, всяких деревень. И водителям просто проще отказаться и объехать всеми возможными дорогами. Там у вас больше просто шансов поймать того, кто вас подвезет. В городе вам очень сложно подобрать
А иногда даже невозможно подобрать маршрут, по которому вы хотите. И ни один транспорт по этому маршруту вряд ли пойдет. Но нам еще очень далеко идти. И я думаю, за 2 часа дойти до какого-нибудь населенного пункта и там уже попробовать подзарядить телефон, подогреть пирожочек и немножечко отдохнуть. Ноги у меня очень сильно устали. Да, я буду всю дорогу жаловаться. Будет холодно, будет мокро, будет голодно, голова будет болеть. Я всю эту дорогу буду занудствовать и жаловаться, как все это несправедливо. Даже хочется сейчас спуститься вон туда вниз и поймать какую-нибудь рыбку. Когда выдвигаешься в путь, мысли начинают автоматически заполнять голову. Я вспомнил, как та передача называется. Называется «Выжить любой ценой». Бэр Гриллс ведет эту передачу. Я первый сезон с первой серии, как только увидел, сразу понял, что это не просто так все это сделали. Скалистые горы. У меня горы тоже будут, уральские. Я еще не знаю, какие горы на пути будут. Но я знаю, что уральские будут. Так что попадется.